команда КВН Вадька, Вадька и Го. Привет, ГДК! Наблюдательный зритель заметит, что с нашей первой игры на фестивале многое поменялось. Например, гитарист, я и гитара проходим курс лечения «Здоровый гриф». «Здоровый гриф» — мы за безопасную игру на гитаре. А у нас новый член команды. Поприветствуем Игорь! И, fair. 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 Ну как, Игорь? Как бы Игорь. Ну просто понимаете, Игорь сегодня занят. Игорь а только рожают сегодня. Uh -huh. Поэтому на сцене его yeah, about, младший брат, близнец. Довольно. Как бы сказал, суслик. есть человек, который готов к любым стремительным ситуации. Итак, уже успевшая стать долгожданным зарисовка — обычный будничный пожар. Надо вызвать пожарную! Так, как там, 0-1, 0-1? Пожарная! Пожарная! Саня? Саня, а ты что ли? Ты что там делаешь? Ты в пожарке работаешь? А кем? сиреной, Тут ты так в трубку громко мигаешь. Че нового? Да все, по старому. Да, да, горю. Сейчас, подожди секунду. Да все нормально, просто нога треет. Катя, ты не видишь, я разговариваю по телефону. Ты можешь догорать в другом месте. Ладно, Саня, у меня тут времени вообще нет. Ну, понимаешь, пожар, агония, все дела. Давай я тебе перезвоню надо еще в полицию позвонить. Манда <связать> да, КВН, Вадька, Владька, Иго, карты, деньги, два, садись. <связать> а теперь нежданчик, мы покажем, как бреется гитарист. Команда Клавдька, Вадька, Вадька Игорь. Нами побрезговал маньяк. А теперь песня про нелегкую жизнь змей. Питон по имени Ира с детства была необычной змеей. Питон по имени Ира. С детства ругалась семьей Питон по имени Ира Счастье меняла парням. Питон по имени Ира Была занята по ночам. Ира Бутана Питон батька и ко а закончить хотелось бы фразой моего отца я тебя породил я тебе и отец спасибо папа